Корова и конь. Не помню уж, когда и где жила завистница корова. Она и счастью, и беде была завидовать готова. Вот курица дает пшено. Везет хохлатке тонконогой. Мне тоже нравится оно. Завидуя, мучит корова. Увидя, что стригут овцу, она опять негодовала. Мне тоже может быть к лицу без шерстяного покрывала. Но большей завистью к коню она мучительно томилась. Его я в беге обгоню, за что ему почет и милость? На нем хомут и постромки, хозяин с ним и в лес, и в поле. То возит с мельницы мешки, то с плугом тешится на воле. А конь не глуп и просто слаб. И день-деньской своим подругам она мычала. Я смогла б управиться получше с плугом. Но вот случилось как-то тут, что конь себе поранил ноги. Хозяин взял его хомут, да и запряг корову в дроге. Она, весьма гордясь, сперва на всех с достоинством смотрела, но и раскаялась, едва пришлось приняться ей за дело. Тяжелым оказался труд. Цеплялся плуг в упругость пашни, бока хлестал жестокий кнут. И вспоминался день вчерашний. Когда же вечером домой она плелась в конец измучась, то услыхала вдруг: тобой заслужена такая участь. С ограды обратился грач. Кого винить? Уйми обиду. Мой друг, не жалуйся, не плачь и впредь другому не завидуй. Я думаю, ясна для всех мораль, что зависть – смертный грех. Улитка Ирочка. Как мне надоела эта скучная и неинтересная жизнь. Каждый день одно и то же. Что я видела, кроме этого противного куста дикого винограда и высокого деревянного забора? Жаловалась маленькая улитка своей мамочке. «Чем тебе не нравится наш куст?» – удивленно спросила мама. «Мы с твоим папой прожили здесь всю свою жизнь. Тут жили и наши родители. Здесь мы всегда находили себе еду и место для ночлега, а этот забор надежно охраняет нас. Единственное, что мне нравится в нашем любимом заборе, так это дырка. Через нее я могу наблюдать за чужой интересной жизнью», – раздраженно сказала улитка. «Наблюдай, если не можешь себе найти более достойного занятия. Да поосторожнее, не высовывайся, а то придется тебе пожалеть о своем любопытстве», – предупредила мама. Маленькая улитка подползла к своему заветному местечку – доске в заборе, в которой была круглая дырка от сучка. Там за забором был детский сад. Улитка смотрела часами, как на площадке играют дети. Мальчики и девочки качались на качелях, строили в песочнице сказочные замки, играли в мяч, возили в колясочках кукол. Ах, что за жизнь! Улитка, высунув рожки, с восхищением разглядывала все, что происходило на площадке. Вдруг недалеко от нее в забор стукнул мяч. От неожиданности улитка потеряла равновесие и выпала на песок по ту сторону забора. Через несколько секунд она оказалась в крепкой детской ладошке. «Девочки, я улитку нашла!» Раздался радостный крик. Тотчас на зов сбежались подружки. «Света, дай посмотреть, дай подержать!» – галдели они. «Не дам, это моя дочка будет, Ирочка!» – ответила Света. Девочки с завистью посмотрели на нее. Света сделала ладошки лодочкой и прошептала: «Улитка, улитка, высунь рожки, дам тебе я 2 сороконожки!»
Улитка медленно высунула рожки, открыла глазки и увидела перед собой курносый нос и два зеленых глаза. Она пошевелила рожками, и тотчас грязный палец ткнул в кончик рожек. Улитка отдернула их, а девочка громко расхохоталась. «Девочки, смотрите, как она смешно прячет рожки!» Повторив это несколько раз, Света направилась к качелям. «Улитка Ирочка, хочешь покачаться на качельке? Садись, я тебя поддержу, чтоб ты не упала!» Света начала раскачивать качели. Маленькой улитке было страшно, аж дух захватывало. Наконец девочке надоело качаться, и она направилась к песочнице. Там, орудуя совками и лопатками, копошилась детвора. У них получился замок и сад. Света, подойдя к детям, спросила: «Королевский дворец готов? К вам приехала принцесса Ирина!» «Ура!» – кричали чумазые строители. Света посадила улитку на башню дворца. Улитка осторожно высунула рожки. Света подхватила ее со словами: «А теперь пойдем погуляем по королевскому саду. Смотри, какие красивые клумбы, а вот здесь растут пальмы, а тут мостик». Света двигала улитку по песку. Песчинки больно царапали нежное тельце улитки. Скоро и это Свете наскучило, и она, сунув свою дочку Ирочку в кармашек платья, побежала к подружкам, которые прыгали через скакалку. Через минуту она весело прыгала, а бедная улитка, сжавшись в комочек от боли и страха, беззвучно плакала в кармане. Наступил вечер. За детьми стали приходить родители, и площадка опустела. Наконец пришла мама и за Светой. Девочка бросилась навстречу маме, рассказывая все новости прошедшего дня. «Сегодня у Сережи выпал зуб, на полдник давали овсяное печенье, а за Юлей пришла двоюродная тетя, потому что ее мама поехала в больницу за братиком, а Кирилл опять облился компотом». Новостей было так много, что об улитке Света вспомнила только дома, за ужином. Она вытащила ее из кармашка и стала угощать булочкой с вареньем. «Кушай, Ирочка, это очень полезное клубничное варенье». «Ах, как же ты вся вымазалась! Ай-яй-яй-яй, как не стыдно! Ты ведь девочка, надо быть аккуратнее. Пойдем теперь умоемся и будем спать». Света понесла улитку в ванную, взяла мыло и стала ее мыть, приговаривая: «Ну вот, другое дело, теперь ты чистенькая, Ирочка. Пойдем в постельку, я тебя укутаю, спою тебе колыбельную песенку». Света вытерла улитку полотенцем, завернула в большой носовой платок и уложила в маленькую колясочку, напевая: «Баю-баю, баю-бай». Скоро она сама улеглась и спокойно уснула. Улитка тихо плакала в кукольной колясочке, мыло больно щипало ее глазки. Она не могла пошевелиться. Ей было душно и неудобно. Утром мама разбудила Свету, и девочка, потянувшись, проснулась. Она быстро встала с кровати и подбежала к колясочке. «Ирочка, вставай, пошли умываться!» Света взяла улитку и направилась в ванную. «Сначала мы почистим зубки». «С кем ты разговариваешь, Света?» – удивленно спросила мама, заглядывая в ванну. «Это Ирочка, мы с ней будем чистить зубки», – ответила Света, показывая зубную щетку с пастой. «Улитка? Откуда она у тебя?» «Я вчера нашла ее на площадке. Это моя дочка Ирочка. Она очень послушная. Она хорошо ест и любит умываться с мылом. Я качала ее на качельках и прыгала с ней со скакалкой», – рассказывала Света. «Покажи мне ее. Она еще живая? Неужели ты не понимаешь, что ты ее мучаешь? Улитка – это не игрушка. Это живое существо. Она не ест пищу, к которой ты привыкла. Ее нельзя мыть с мылом. Ей не надо чистить зубы». «Мне тоже не нравится мыло.
но ты почему-то заставляешь меня умываться, ответила Света. Ты человек. Для твоей кожи мыло полезно. Посмотри, какое нежное тельце улитки. Видишь, какой у нее крепкий домик? Он защищает ее, потому что ее очень легко поранить. Ей, наверное, было очень больно от твоих игр. Я не хотела сделать ей больно, всхлипнула девочка. Не плачь, дочка, мы отнесем улитку туда, где ты ее нашла вчера. Будем надеяться, что она не погибнет, успокоила дочку мама. По дороге в детский сад мама тихо сказала Свете: у каждого живого существа на этой земле есть свое место, свой родной дом. Мы не должны вредить ничему живому. Нельзя вмешиваться в чужую жизнь. Очень легко навредить маленькому, беззащитному созданию и даже погубить его. Бог доверил людям землю, чтобы они владели всем, что ее наполняет. Человеку даны разум и сердце, чтобы правильно управлять всем богатством, которое его окружает. «Мамочка, я никогда больше не буду трогать ни улиток, ни бабочек, ни кузнечиков. Я не буду пугать птиц. Я не буду зря рвать цветы и листья. Я буду беречь и защищать все живое», глядя в глаза маме, обещала Света. «И не забывай благодарить Бога за то, что Он подарил тебе все это». Мама с дочкой подошли к детскому саду. «Где ты нашла улитку?» – спросила мама. «Вот здесь, возле забора», – ответила девочка. «Значит, она приползла с той стороны, где растет дикий виноград. Там мы ее и оставим. Ползи, улиточка, к себе домой. Мы тебя больше не будем трогать». Маленькая улитка поползла по ветке родного куста винограда. Она думала: как прекрасен мой дом! Этот куст самый лучший в мире, самый красивый, самый замечательный. И мне очень нравится забор. Он так надежно защищает меня. И я не буду больше подползать к дырке. Я теперь знаю, что любопытство и зависть ни к чему хорошему не приводят. Прощай, мухомор. Ну вот, на этой полянке мы и отдохнем, сказал дедушка и поставил свою корзину на траву возле березки. Алеша, Лиза и Валера расположились рядом с ним. «Показывайте ваш улов, грибники», – улыбнулся дедушка. «Поганок не насобирали?» «Да нет, мы грибы знаем», – засмеялись дети. «Вижу, что это так. Моя наука не прошла даром. Сейчас отдохнем немного и пойдем домой. Я думаю, бабушка обрадуется, когда увидит ваши лукошки». Дедушка достал из корзины несколько яблок. «Угощайтесь, а вам пока я сказочку расскажу». «Но мы уже большие, деда», – возмутился Алеша. «Эта сказка не простая, а с секретом. Слушайте». Жил-был еж, и было у него 4 сына. Старший Тишка, средний Кешка и малыши-близнецы Мишка да Гришка. Вот подросли они, и пришла пора идти им в лес, запасы делать на зиму. Дала мама каждому по лукошку, а папе ежу большую корзину. И отправились они по грибы. Мишка с Гришкой так и бросились на перегонки, чтобы побольше грибов набрать. Но папа еж остановил их и говорит: «Прежде чем в лес идти, я вам кое-что покажу». И повел их папа на полянку, где на одном дубе висел огромный плакат. На нем были нарисованы разные грибы с названиями, а сверху надпись «Съедобные грибы». На другом дубе тоже висел плакат, на котором было сверху написано «Ядовитые грибы». Посмотрите хорошенько на эти плакаты и запомните, какие грибы съедобные, а какие ядовитые.
а потом идите собирайте. Когда наполните свои лукошки, возвращайтесь сюда, на эту полянку. Распорядился папа еж и пошел со своей корзинкой вглубь леса. Гришка глянул на первый плакат, глянул на второй и фыркнул. Съедобные, ядовитые. Пойду пособираю, а там разберемся. И побежал Гришка в лес. Мишка посмотрел на первый плакат, посмотрел на второй и ахнул. Какой грибочек красивый, красненький, в горошек, мухомором называется. Вот я такие и буду собирать. Не может быть, чтобы такой красивый грибочек был ядовитым. Это, наверное, художник ошибся, когда плакат рисовал. И потопал Мишка в лес. Кешка посмотрел на первый плакат, прочитал все названия грибов. Посмотрел на второй, прочитал тоже все названия. Эх, разве все запомнишь? Вздохнул он и пошел в лес. А Тишка несколько раз внимательно посмотрел на оба плаката, все прочитал, все запомнил и пошел следом за братьями. Папа еж вернулся своей корзиной на поляну и стал ждать сыновей. Первым вернулся Гришка, потом Мишка, потом Кешка и, наконец, из лесу вышел Тишка. «Ну, показывайте, дети, что вы насобирали», — сказал папа еж. Он взял Гришкино лукошко и высыпал грибы на траву. «Ай-яй-яй, Гришка, ты принес 4 мухомора, 3 бледные поганки и 2 десятка ложных опят. Это все ядовитые грибы. Да разве ты не видел, что было нарисовано на плакатах?» Потом папа еж взял Мишкино лукошко, а там одни мухоморы. «Ай-яй-яй, Мишка, да разве ты не видел, что мухомор был нарисован на плакате под названием «Ядовитые грибы»?» «Ну, Кешка, показывай, что там у тебя». «Так, всего 3 грибочка, но зато все съедобные. Подосиновик, подберезовик и масленок. Но почему так мало?» «Да я каждый раз, когда находил грибок, возвращался к плакатам и проверял, съедобный он или ядовитый», — ответил Кешка. «А что в Тишкином лукошке?» «Смотрите, дети, какие замечательные грибы нашел уж брат. Белые, подосиновики, лисички, опята, сыроежки. Молодец, Тишка». И папа еж очень похвалил Тишку. Закончил свой рассказ дедушка. «А где ж секрет?» – спросил Алеша. Будет тебе сейчас секрет», – улыбнулся дедушка. «Валера, видишь, там под елочкой растет мухомор. Принеси-ка его сюда». Дедушка достал из своей корзины большой, красивый белый гриб. «Смотрите, вот у меня 2 гриба. Боровик и мухомор. Какой из них съедобный, а какой ядовитый?» «Ну, это все знают. Разве это секрет?» – разочарованно сказал Алеша. «А откуда ты узнал, что это так? Ты деда нас научил». «А почему вы мне поверили?» «Ты никогда не говоришь неправду», – сказала Лиза. «И ты, наверное, не хотел бы, чтобы мы отравились», – сказал Алеша. «Но ведь в моей сказке папа еж тоже не обманывал своих хижат. Однако только Тишка и Кешка собрали съедобные грибы. Что им помогло? Алеша, как ты думаешь?» «Тишке помогло то, что он знал, как отличить хороший гриб от плохого, а Кешке помогло то, что он все время возвращался и сверял по плакатам свои грибы». Дедушка одобрительно кивнул и сказал: «Молодец, правильно. Ты только что сказал хороший гриб и плохой. А как ты различаешь хорошее и плохое?» Тут вмешался Валера. «Хорошее – это когда хорошо». Все дружно засмеялись. Дедушка вытер глаза платком и спросил еще раз: «Ну, все-таки, как можно научиться различать добро и зло?» Дети замолчали. Лиза вдруг взяла дедушку за руку и сказала: «Я разгадала твой секрет. Ты говоришь о Библии. Мимо нее можно пробежать, как это сделал Гришка. Ей можно не поверить, как не поверил Мишка. С ней можно познакомиться и все время возвращаться к ней, как возвращался Кешка. А можно прочитать ее, изучить и знать, как знал Тишка». Дедушка обнял Лизу. «Молодец, внучка». «А разве в Библии написано про грибы?» – спросил Валера. «Нет, малыш», – засмеялся дедушка. «Но представь себе, что мы совершаем в нашей жизни хорошие дела и поступки, и плохие. Первые приносят нам пользу, а вторые отравляют нас. Вот посмотри, белый гриб, на что он похож? Он такой чистый, крепкий, надежный». «Мне кажется, это вера», – тихо сказала Лиза. «А подосиновик – это любовь». «Почему?» – спросил Алеша. «Он очень красивый, прямой и высокий». «А подберезовик?» «Это надежда», – подумав, сказала Лиза. Алеша не унимался. «А шампиньон?» «Это правда, истина. Он чистый, белый.
Он остается чистым, пройдя сквозь землю. Он даже может пробить асфальт. Это правда, которая побеждает. Дедушка кивнул головой. Правильно, внучка. А еще есть один гриб, который очень похож на шампиньона. Только он не такой белый, а чуть зеленцой, и юбочка на нем такая красивенькая. Этот гриб очень ядовитый, я рассказывал вам о нем. «Бледная поганка», – догадался Алеша. «Она похожа на правду, но это ложь». «Как интересно», – сказал Валера. «Я б никогда не додумался. Давайте еще». «А опята?» – хитро подмигнул дедушка. «Это дружба», – хором закричали дети. «А ложные опята?» «Это компания, с которой лучше не водиться». Алеша задумался. «А сыроежки?» Лиза, помолчав, сказала. «Я думаю, это вежливость». «Вежливость? Почему?» – удивился Алеша. «Понимаешь, они все разные. Желтые, синие, фиолетовые, зеленые. Все очень красивые, простые и не прячутся. Но они очень хрупкие и не переносят грубого обращения». «Да», – протянул Алеша. «Моя вежливость от грубого обращения моментально рассыпается». Дедушка успокоил Алешу. «Не грусти. Вот, посмотри на лисички, что они тебе напоминают? Улыбку, смех, юмор, радость». «Да», – поддержал Алеша Валера. «На них просто приятно посмотреть». Дедушка потрепал его по рыжим волосам. «А знаешь, есть и ложные лисички. Это, наверное, пустой смех, злой юмор, глупые шутки». Лиза улыбнулась. «Как хорошо, что в наших корзинках только дружба, любовь, надежда и вежливость». Дедушка скомандовал. «А теперь домой. Обрадуем бабушку такими находками». Дети подхватили свои лукошки и направились по тропинке домой. Валера обернулся и сказал мухомору, который остался лежать на полянке. «Ты думаешь, что ты самый красивый, самый главный, самый важный? А на самом деле ты просто глупость, и ты нам не нужен. Прощай, мухомор». Это зеркало мне определенно нравится. Мое отражение в нем выглядит очень симпатично. Ха! Ты что, пустая твоя голова, считаешь, что солнце это твое отражение? Конечно, посмотри, я круглый, и оно тоже. Я желтый, и мое отражение такого же цвета. И если ты мне не веришь, то обрати внимание на то, что когда я поворачиваю голову, оно движется за мной. Ты слишком молод и самоуверен. Ты думаешь, что ты находишься в самом центре мира, и солнце движется вокруг тебя. Я советую тебе разобраться, кто является чьим отражением. Если ты поймешь это в юности, то солнце, которое ты считаешь своим отражением, щедро наполнит тебя. Объясни, пожалуйста, как оно может наполнить меня? Оно ведь так далеко от меня. Знаешь, почему тебя зовут подсолнухом? Потому что ты растешь под солнцем, под его лучами. И чтобы твои семечки не остались пустыми, тебе надо все время смотреть на него. Я и смотрю на него все время. Смотреть-то ты смотришь, но ты не заметил главного. Не оно за тобой движется, а ты все время поворачиваешься в его сторону. Почему ты так считаешь? А ты попробуй не вращать головой, а потом посмотри, осталось ли солнце тоже на месте. Подсолнух опустил свою голову и замер на месте. Через полчаса он взглянул на небо. Солнце за это время успело уйти немного на запад. Понятно. Я всегда поворачиваюсь лицом к солнцу. Вся моя жизнь зависит от него. Знаешь, тетушка Ворона, это хорошо, что ты мне все объяснила. Я теперь чувствую тепло солнышка. Мне нравится смотреть на него, а не любоваться собой. И мне так нравится мое имя. Я даже подумал, что подсолнух это еще означает «подобный солнцу». Карр, из тебя выйдет толк. Спасибо, что ты вразумила меня. Извини, что я был не совсем вежлив с тобой.
Пустяки. В твоем возрасте такое частенько бывает. Милое мое солнышко, как мне нравится, что я похож на тебя. Я твое отражение. Ты на небе, а я маленькое солнышко на земле. Ты радуешь меня, и я хочу радовать людей. Я хочу, чтобы все, глядя на меня, вспоминали о тебе. Я соберу все твое тепло в свои семечки и отдам людям. Ну вот, теперь я вижу, что ты не пустоголовый желтый цветок, а настоящий подсолнух. А ты знаешь, чье ты отражение? Библия говорит, что человек создан по образу и подобию Божьему. Ты – отражение Бога на земле. Хочешь ли ты быть похожим на Иисуса? Для этого тебе надо все время смотреть на Него. Ты скажешь, где же я смогу увидеть Его? В Слове Божьем, Библии. В твоем сердце, когда Дух Святой изменяет его, делает лучше, добрей. В твоей молитве Иисус всегда с тобой. Обезьянка То-То отправилась навестить родственников. Они жили глубоко в джунглях, где росли огромные деревья с изумрудно-зеленой листвой, а над озерами, играя кувшинками, порхали бабочки. Вдруг То-То увидела необыкновенное высокое дерево. Она подошла поближе и обнаружила рядом со стволом указатель с надписью «Экватор». То-То услышала за собой голос жирафа Твиги. «Это очень интересное место, То-То». Да», — подтвердил гиппопотам Буху. «Здесь центр мира». Глаза То-То взволнованно заблестели. «В самом деле?» — спросила она. «Да», — ответил Твига. «Теперь можешь выбирать. Если ты вскарабкаешься вон на тот баобаб справа, то ты пересечешь экватор и окажешься в южном полушарии. В общем, можешь выбирать, где ты хочешь жить». То-То почесала затылок. Маленькой обезьянке было трудно понять это. То-То уже много слышала о прекрасной жизни на юге. Мысли вихрем проносились в ее голове. Как часто она слышала об обезьянах, которые переселились на юг. И вот ей открыт путь. Все, что она должна была сделать, это решиться и перепрыгнуть. «Какой будет жизнь на юге?» – подумала То-То. «Что я почувствую, если буду сидеть на том баобабе в южном полушарии? Почему бы ей не перескочить туда и жить на юге? Или все же лучше остаться на севере?» То-То ходила по толстому суку взад и вперед, останавливалась и снова шагала взад и вперед. Вдруг То-То услышала странный голос, ласковый и завлекающий. «На юге ты будешь прекрасно жить, маленькая обезьянка. Спускайся скорей, я покажу тебе, куда идти. Тебя ждут интересные и увлекательные приключения. Ты сможешь делать все, что тебе до сих пор было запрещено». Жираф и гиппопотам стояли в тени деревьев и слушали. Они увидели в глазах обезьянки жажду приключений. «Это змея!» — крикнул Твига. «Она знает, что ты в нашей компании, но хочет заманить тебя к себе. Не слушай змею. Останься у нас,
прими решение жить на севере. Тогда ты будешь счастлива и в полной безопасности». То-то вспомнила о своих друзьях Твиге и Буху, о добром слоне и антилопе Дик-Дик. Теплая волна нежности захлестнула ее сердце. И она решилась. Она побежала по ветке и громко крикнула: «Я остаюсь на севере!» Сделав большой прыжок, То-то уверенно уселась на ветку. Она прижалась к стволу, дрожа от волнения. То-то приняла решение остаться на севере. Она ждала, что что-то теперь случится, но ничего не произошло. Она ослушалась змею, но ничего не почувствовала, все было по-прежнему. Рядом ее друзья Твига, Буху и Дик-Дик с облегчением смотрят вверх на То-то. «Никогда не забывай дня, когда ты посмотрела в глаза змее», — сказала Твига. И То-то вспомнила вдруг тот страшный день, когда чуть не стала добычей змеи. Она услышала рядом ласковый голос жирафа. «То-то, ты думаешь, что на юге лучше, чем здесь? Не верь змеи. Никогда не ходи дальше Баобаба, стоящего еще в северном полушарии. Помни об этом». То-то кивнула. Ум маленькой обезьянки все еще был в смущении. «Твига, почему я не чувствую никакой разницы, хотя и приняла решение, противоположное моему прежнему?» — спросила она. «Почему надо оставаться на севере, если на юге так прекрасно?» «Почему? Ты еще глупенькая. Когда подрастешь, ты сама это поймешь, и тем счастливее будешь». То-то все еще сидела на ветке. Она читала слово на указателе слева направо и справа налево. Она читала его, ухватившись лапами за ветку и раскачиваясь взад-вперед. Она читала, обмотав ветку хвостиком и продолжая кататься. «Верно», — сказала она, — «даже если я ничего не чувствую, все же я приняла правильное решение». «Да, То-то, ты права», — подтвердил Твига. Да», — добавил Буху. «Чем старше ты будешь, тем яснее станешь это осознавать». То-то осталась с друзьями. Она была рада, что приняла правильное решение. Огромная змея с громким шипением уползла в кусты. Не случалось ли с тобой, что ты не знал, какой правильный путь? Иногда ты шел ложным путем. Тогда ты просил Иисуса помочь тебе найти правильный путь. Если ты будешь поступать так, как этого хочет Бог, ты, может быть, не почувствуешь ничего особенного, но твоя жизнь изменится. Письмо без адреса. Как хорошо летом в лесной школе! Грибы, ягоды, цветы – просто красота! Можно искупаться в прохладном озере, если, конечно, умеешь плавать. Можно поиграть в мяч, а можно просто на травке поваляться. Медвежонок с лисенком на качелях катаются. Зайка, ежик и утенок в прятки играют. А бельчонок и совенок книжку читают интересную, с картинками. Тинь-тилинь! Звенит колокольчик на пушистой елке. Все на урок! Все на урок! Важный аист учит детей считать. Вместо пятерки получи ягодку-малинку.
Зайка лучший математик, у него даже уши в малинке. Целый месяц малыши будут здесь. Они учатся и отдыхают. Правда, скучают немного по мамам и папам. И каждый с нетерпением ждет волчонка-почтальона. Может, сегодня будет письмо из дому? И вот сорока стрекочет на весь лес. «Почтальон идет! Да что-то грустный такой!» Все сбежались на поляну и видят, идет волчонок и плачет. «Что случилось?» — обступили его зверушки. «Я шел, а потом стал переходить ручеек по камешкам. Подскользнулся и упал, а моя сумка утонула!» — закричали все. «Нет, она упала в воду, но я бросился за ней». «Какой храбрый!» — прошептали все. Я достал письма, они почти не намокли, но одно письмо. «Неужели мое?» — подумали все. Адрес на конверте расплылся, и я не знаю, кому оно написано. Еще громче заплакал волчонок. «Так читай же его скорее, может, тот, кому оно написано, сам догадается», — сказал медвежонок и сел на пенек. И волчонок начал читать. «Здравствуй, малыш, надеюсь, у тебя все в порядке. Ты слушаешься учителей? Как твой аппетит? Ты уже совсем взрослый, так что не доставляй никому хлопот. Прошу тебя, не заплывай далеко, когда купаешься. Твои лапки еще не окрепли. Будь осторожен. Ты не забываешь умываться утром и вечером. И, конечно, чистишь свои перышки. Когда вернешься, я научу тебя летать. До встречи, твой папа». Не успел волчонок закончить, как раздался крик. «Это мне! Это мой папа написал!» Как ты думаешь, кто это кричал? И как ты догадался, что именно ему его отец написал письмо? Ты скоро вырастешь, научишься хорошо читать и прочтешь много прекрасных книг. И однажды ты возьмешь в руки одну большую книгу. Ты начнешь ее читать и вдруг поймешь, что эта книга написана именно для тебя. И ты также скажешь: «Это мне, это мой отец написал. Эта книга — Библия, письмо для тебя, письмо от твоего небесного Отца».